Ребята, всем привет! Я приветствую вас на своем канале. Канал называется Парковка. Меня зовут Влад. Ребята, вам большой пламенный привет с Новосибирска. Спасибо большое, кто на меня подписывается, кто меня просто смотрит без подписки. Ребята, всем большое-большое спасибо. Мне очень сильно приятно. И решил пробовать записывать ролики. Так, хобби, ну не знаю, мне нравится, прикольно. Ребят, сегодняшняя тема у меня видеоролика будет про звуки втулок стабилизатора на Lada Vesta. И вообще про другие звуки я вам расскажу в данном автомобиле. Просто очень много на эту тему роликов. У кого-то все дребезжит, у кого-то ничего не дребезжит. Такие прям, у кого-то прям с салона выезжает, как будто рухлядь купили. А у кого-то вообще такая тишина, как будто, не знаю, там бизнес-класс какой-то приобрели и говорят, что вообще не звука, там еду прям. Ну, я вставлю свои 5 копеек и расскажу просто про свою ситуацию, как у меня все это дело происходит, какие звуки. Начнем со втулок. АвтоВАЗ обещал, по-моему, в 2018 году или даже в 2017, ну, по крайней мере, я не помню, по-моему, в 2018 году статейку я читал, что звуки стабилизаторов, они устранили эту проблему. Как многие, наверное, знают, первые автомобили была такая проблема, про втулки стабилизаторов, они, как там говорят, хрюкали, шумели. У меня автомобиль 2018 года, покупал я его летом, конец лета, август, середина августа, да, по-моему, было. Середина либо начало августа. И я вам сейчас расскажу, как у меня с ними дела обстоят. Поехали. Ну, ребята, обстояли у меня дела такие. Это был август. В августе в Новосибирске была погода не прям чтоб жара, но в районе 15, ну нет, не, в районе 20 градусов. Жары было 20, там 25. И в один прекрасный день, конец августа, там или пару дней, стояло 2 дня, нет, это было середина, наверное, августа, стояло 2 дня хорошей такой жары в районе 30-32 или 28, короче, в районе 30 градусов. И ехав по сельской местности, вот по таким дорогам, хотя у нас тут, блядь, чуть за город выйди, уже сельская местность, блин, начинается, грубо говоря. Один раз на такой хорошей неровности у меня они хрюкнули. Я раньше, когда перед тем, как покупать Lada Vesta, еще думал, как что за звук, хрюк-хрюк-хрюк. И вот я его услышал. Это было один раз, и была хорошая жара. После этого ну это пошла всего, наверное, неделя после покупки автомобиля. Я думаю, да нифига, вы походу не исправили. Ну, потом температура у нас спала. Это вот один раз, вот, получается, я проехался в такой день жаркий. Она один раз хрюкнула. Потом погода у нас стала ухудшаться, пошли дожди. На мокрую, ребят, тишина. Прям, ну, просто многие писали и пишут до сих пор, что как после дождя по мокрому проезжаешься. Нет, таких звуков нету. Допустим, вот рабочая машина у меня была, Lada Largus. Там, да, там, блин, дождь, все, в хорошую лужу заезжаешь, и она начинает, пока там не высохнет. На Lada Largus прямо очень сильно ощущается в дождливую погоду вот эти вот неприятные звуки. Наступила зима. Изначально зима была теплая относительно, в районе 15-20 градусов. Но с приходом январских морозов до 30 градусов, в морозы, ребята, очень сильно. Шум невозможно сильный. Это просто меня прям это бесит в морозы ездить на данном автомобиле. Печка хорошая, все тепло. Но в морозы, знаете, получается до 25 ни звука. Вот свыше 25, это я так вам среднее говорю. Если 30 градусов, то это вообще, это просто тут на любой неровности. А так как у нас еще чистят снег, это у нас вот такие дороги, получается, в зимний период. Это просто невозможно. Вот так вот. А в остальном, сейчас тут погода 0 градусов, тишина, ребят. То есть я делаю выводы, по сути. И многие бывают, я сейчас так обстоятельства сложились, что я подрабатываю в такси. И вот пассажиры, многие начинают, о, что за звук, ну это, как правило, мужчина. Я объясняю, там, это втулки,
Я говорю, там туда-сюда, говорю, прям выбешивает. Они говорят, о, да на многих и иномарках типа такое. Ну, может быть, да, я не спорю, потому что такие морозы. Ну, хотя я вспоминаю, у меня была Приора, тоже новую из салона брал. Я не помню, что у нас на Сибирске постоянно в зимнее время хотя бы неделю-две присутствуют морозы в районе 30-30 градусов. Обычно где-то 20-25. Я не помню, что, может, я просто не помню, но я не помню, что в Приоре такие звуки были в морозе. Да, в Приоре там проблемы были сзади, звуки она издавала в зимнее время. Было. Ну вот так вот, ребят. Ну и давайте про остальные вам звуки. Ну, кстати, делаю вывод, что на самом деле, наверное, исправили. Так как таких прям в такое, в нормальную температуру. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас вот лето будет, если лето будет жарко, удачно в этом году. Мне будет интересно, и с вами, может быть, в каком-нибудь ролике я на эту тему поделюсь. А в сильную жару присутствуют такие звуки или нет? Ну, в мороз, ребят, ну, блядь, вот невозможно. Меня прям бесит, блин. Вот так вот. Так, теперь, ребят, по остальным у нас звукам давайте. Ну, ребята, по остальным звукам, выехав только с салона данного автомобиля, проехав всего пару километров, начало стучать. Дыдыдых, дыдыдых, дыдыдых. И я думаю, ни хрена себе я дрова купил. Но это, ребят, всего лишь оказалось наши установщики в автосалоне. Я установил сигнализацию. И вот эта вот пипипка, я ее сейчас отогнул, и она стучала по стеклу, блин. Ну, это я сразу исправил эту мелкую неисправность. После этого по звуку, ребят, панели. Торпеды, панели. После, наверное, 1000 километров у меня появился сверчок. И стучало это вот тут. Может быть, слышите сейчас, когда по неровности. Но, ребят, я ничего не делал. Буквально через неделю он куда-то пропал. Сейчас на автомобиле 15 тысяч пробега. Все. Ничего. Вот этого звука, вот когда пальцем что так делаю, да, стучит. Но изначально это прям на мелких неровностях. Вот она вот подстукивала. Ну, ребят, сейчас вообще все само собой, блядь, прошло. Ничего не стучит. В остальном, ребят, по панели, ну, не знаю, у меня нет претензий. Никаких звуков, сверчков от панели я не слышу и не ощущаю. Ну, как бы, ну, я просто говорю про свой автомобиль. Просто вот, ну, бывает, видео вот смотрел перед покупкой, после покупки. Кстати, вот, ребят, камушек отлетел мне. Машина застрахована, может быть, тоже видеоролик на эту тему запилю, сколько страховка денег оплатит за этот камушек. По панели вопросов нету. Теперь звук из подкапотного пространства. То есть помимо втулок. Ну, втулки, так как я уже вам рассказал, в принципе, все нормально. На мелких неровностях, на гравии присутствует стук. Знаете, как вот после Приора у меня Лацетти была. Тоже новую салон убрал. Я на ней отъездил в районе, по-моему, 80 тысяч. И там застучала рейка. И вот здесь похожий звук. Как такое ощущение, как будто стучит рейка. Тоже много на эту тему роликов, что это там втулки, как не втулки, а, ну, амортизаторы, и что многие грешат на суппорта тормозные. Я все суппорта посмотрел, все нормально, ничего, они вроде не стучат, все. Но и сейчас этот звук до сих пор присутствует. Но я нашел одно видео. Блин, ребят, не могу его найти. Если найду, я ссылку дам в описании. Там человек вообще грамотно все рассказал, что это за звук. Сейчас я открою капот и покажу вам, что же это, скорее всего, стучит. Сейчас у меня, нет, я вас обманул, не 15 тысяч, что у меня получается, у меня 14 тысяч. Я в ближайшее время, на недельке через 2, а может, да нет, наверное, раньше, поеду в автосалон и попрошу их посмотреть, и может быть они устранят эту причину, хотя вряд ли, мне кажется, ни хрена они не устранят. Сейчас я вам продемонстрирую этот звук. Ребят, двигатель не мылся с момента покупки, то есть мы видим все в пыли, но все же вот эта вот резинка, которая изначально не было, на мой взгляд, она все же помогает
от грязи, потому что когда этой резинки не было, то очень многие жаловались, и скорее всего так оно и было, что здесь прям все залетало. То есть получается, вот резинка стоит, она здесь маленько есть, залеты грязи, но не так сильно. Так, ладно, давайте я вам продемонстрирую этот звук. Давайте поставим камеру сюда. Я так подозреваю, что это у нас стучит подушка двигателя. Либо это, либо... Ну, сейчас давайте я... То есть вот мы и... Слышите, да? Вот такой вот звучок. Не знаю, слышно вам было, не слышно. Надеюсь, что слышно. Ну и вот, ребят, да, вот этот звук до сих пор он присутствует. Не сказать, чтобы он сильно напрягает, но очень неприятно. И именно вот получается прям с правой стороны очень хорошо слышно. Также еще про звуки жидкости омывайки. В общем, когда вы заливаете, тоже видео смотрел другие видео про данную тему, что когда в бачок те омыватели, грубо говоря, полубачка, шумоизоляция здесь не прям чтоб шикарная, но все-таки она присутствует. Хоть незначительная, но она, я бы не сказал, что прям для своего класса, ценовой категории, я бы не сказал, что машина шумная. По поводу воды. Была у меня ситуация, это было начало зимы, ударил минус, у меня была залита вода замерзла, и через пару дней пошла такая оттепель, и получается у меня лед там начал таять, и лед получился вместе с водой. И при движении, когда там все болтухалось, вода со льдом, тоже с правой стороны прям было слышно этот бачок, так как он находится сюда ближе, ну, к панели получается, тоже очень сильно было слышно. Ну а так, чтобы когда пол бачка налито, я не знаю, я не слышу, мне кажется, это уже придирки, наверное, какие-то. Да, вот когда был прям лед, да, было слышно. И про небольшие, но это уже, ребят, дальше пойдут придирки. Небольшие, как бы не скрипы, это если прям прислушиваться при езде, чуть-чуть подскрипывают задние. Это я ездил, когда на нулевое ТВО я делал. Небольшой я спросил, но они сказали, это типа конструктивная особенность, как обычно они, наверное, любят говорить. Порекомендовали поставить прокладочки, сейчас я вам покажу куда. Но тоже порекомендовали типа поставить их уже после, как у вас гарантия закончится, потому что, чтобы не нарушить, короче, не изменять ничего. Сейчас, в общем, покажу вам. Так, вот у нас заднее колесо. Вот в это место. Вот сюда вот, получается, вот сюда вот рекомендуют поставить прокладку. Либо резиновую, либо металлическую. И этот скрип задней подвески уйдет. Ну, ребят, это уже, конечно, придирки. Звук этот такой, это прям, если на самом деле прям уже прислушиваться. В остальном, ребят, ну все, по звуку я вам все рассказал. Но это я рассказывал вам про свою ситуацию, про данный автомобиль 2018 года. Ну вот так, ребят, надеюсь, это видео было кому-то полезно, оно такое просто более, наверное, информативное. Вот такие вот обстоятельства у меня происходят. Ребят, большое спасибо вам за просмотры, за комментарии, за лайки. Обязательно, ребят, подписывайтесь на мой канал, видео у меня будут обязательно продолжаться. Но сразу хочу отметить, продолжаться они могут выходить как часто, так и не часто, так как это у меня просто хобби, просто делюсь своим мнением про свой автомобиль. Ребят, до новых встреч, до новых видео. С вами был Влад, канал Парковка. Все, всем пока-пока. Пока. -пока. Пока.